Красочные стенды с изображением царей и вождей России на площадке около районного дворца культуры выставлены не случайно. Каждый из них так или иначе способствовал появлению и развитию Нижегородской области. А началось все с Великого Петра I. Именно по его указу 300 лет назад, 6 февраля, была основана наша губерния. Заведующая сектором по делам архивов Нижегородской области Людмила Ганюшкина приехала в Лысково в качестве экскурсовода. Несмотря на то, что стенд утопает в информации, она постаралась рассказать слушателям другие сведения, которые при подготовке к данному проекту ее саму заинтересовали и увлекли. Например, мало кто знает, что во времена советской власти, когда массово уничтожались церкви, хотели разрушить и Нижегородский Кремль, причем дважды. Сначала взрывчатки не хватило, а потом вот по первому генеральному плану реконструкции и города Горького хотели часть Кремля уничтожить. Но тут уже нашлись патриоты земли Нижегородской, которые вступились за Кремль, не побоявшись сталинских репрессий. Об этом, конечно, нужно говорить, потому что э, необходимо помнить героев прошлого. Необходимо преемство, соблюдение традиций и необходима преемственность между поколениями, потому что без прошлого нет настоящего и будущего. Так, благодаря истинным патриотам земли Нижегородской, Кремль сохранился до наших дней. Поскольку на праздник к Дворцу культуры смогли прийти не все желающие, миниатюрную выставку подарили и в наш Лысковский государственный краеведческий музей огромное спасибо. уверен, что на стенах музея она займет очень почетное и хорошее место. И будет подспорьем в изучении нашими населением в этой истории нашего края. Спасибо. Помимо экскурса в историю, образования и развития Нижегородской губернии, для Лосковчан играл губернский духовой оркестр, репертуар которого был подобран специально для данного проекта. Репертуар подбирался Каким образом? Ну, то, что наиболее популярные, так называемые шлягеры, как песенные, так и танцевальные мелодии, которые были популярны а, на протяжении вот, всего прошлого века, когда вот, в садах и парках а, звучали духовые оркестры. Вот сейчас люди подходят а, с благодарностью, да, говорят теплые слова, а вспоминают свою молодость, когда звучали именно вот эти мелодии, которые, значит, мы угадали тот репертуар, с которым следует здесь выступать. Bye. Живая музыка – это живые эмоции. Потому у людей старшего поколения выступление духового оркестра вызвало ностальгию. Многие, услышав знакомые с юности мелодии, с удовольствием подпевали, каждый раз одаривая музыкантов искренними аплодисментами. Я уже не впервые присутствую на концерте губернского оркестра, и мне очень нравится, как они играют, хорошо все звучит, очень все замечательно. Вот такие вот организованные, вот мероприятие, вы знаете, вот это не только нам нужно, пожилому, который ностальгирует о тех временах, а это нужно следующим поколениям. Концерт Нижегородского губернского оркестра прерывался антрактом, в который для юных московчан провели игровую программу в русском народном стиле. Малыши смогли познакомиться со старинными забавами и даже запустить воздушного змея, а люди постарше более детально изучить привезенную из Нижнего Новгорода выставку.